Карданный вал John Deere. Оборвала крестовинку. Значит, будем менять вилку. Вилки хана. Такая вилочка новая. Ответная часть у нас тоже новая, шлицевая. Шлицевую мне надо здесь по наружке проточить, чтобы я потом мог ее зажать в стенде, так как у нас такого ничего нету. Будем, значит, сюда точить вал, запрессовывать его аккуратненько и потом уже протачивать ее на валу. Узел на прихватке. Будем обваривать. Кардан готов. Балансировку выполнили.